Всем привет, это Level Performance, меня зовут Егор, а это чудо зовут Chevrolet Camaro. 69-й год выпуска по документам, и без малого 2 года мы возимся с этим автомобилем. На вид ничего, кроме фар, которые из галогеновых стали светодиодными, не поменялось. И на что же ушло время, спросит пытливый зритель. Ну и первый козырь этого автомобиля, конечно, внешность. Она не оставит, я думаю, равнодушным вообще никого, потому что машина очень красивая с точки зрения компоновки. Она черная, она яркая, видно, что старая, и при этом не создает ощущения какой-то дряхлости. Здесь очень красиво сделанный в Америке кузов. Машину именно вот в таком виде приобрели когда-то в США, и называлась она Mystery Camaro. У этой машины даже есть свой веб-сайт. Когда-то в прошлом его создавали для того, чтобы машину презентовать на выставке. Мы снаружи ничего, кроме полировки, краски и восстановления некоторых кузовных деталей не делали. И вот ровно в таком виде она и приехала к нам. Вот с такими аккуратными зеркалами, вот так вот классно переделанной задней оптикой, и на такой фитухе, соответственно, колесики тут сидят ровно, в колесах большие тормоза. Эти элементы мы только проверили, обслужили и, собственно, ограничили спереди выворот передних колес, потому что в одну сторону машина поворачивала нормально, а в другую упиралась в лонжерон, потому что выворот колес влево и вправо был не одинаковым и, с одной стороны, еще и избыточно большим. В глаза сильнее всего бросаются задние фонари, потому что они максимально необычные. И в этом у нас автомобиль раскрывается именно как рестомод, как штука, которая была кардинально переделана под стилистические пожелания владельца. А вот технически самое сложное и дорогое — это, конечно, стекла, потому что вот вы думаете, стекла и что такого? А на самом же деле стекла должны быть отлиты по форме, идеально подходить по выпуклости и другим особенностям геометрии, а для таких машин, во-первых, их давным-давно перестали производить, а во-вторых, кто-то же здесь поменял немного формы кузова, и стекла все были изготовлены вновь. В Америке настолько много этих там автомобилей тюнингуют, восстанавливают, ремонтируют и так далее, что начиная с восстановления производства кузовных панелей и заканчивая стеклами, там практически все на популярные и легендарные машины можно купить новым, что, конечно, очень удобно. Кастомайзинга здесь было очень много, даже дверные ручки нестандартные, они фрезерованы и из нодированного алюминия. Я не уверен, что они делались персонально под этот проект, но однозначно это какое-то вновь изготовленное изделие. Очень крутая и тактильная, такая жестко тактильная на ощупь ручка, она внушает максимальное какое-то ощущение надежности. Берешься реально за железную штуку. Как открывается капот на этой машине, мы вам не покажем, чтобы вы случайно, если ее встретите на улице, ничего с нее на сувениры не открутили. Но под капотом козырь номер 2 – лютый мотор. Здесь 8,8 литра, то есть округлить можно на самом деле до 9, потому что с точки зрения статистики это уже не будет погрешением. 1,8 до 2 округлять – это, конечно, нечестно, а вот 8,8 до 9 вполне можно. И тут наша работа уже, даже не знаю, за что опереться, видна невооруженным взглядом, но только если присмотреться, потому что главной идеей и, на самом деле, даже идеологией проекта было максимально спрятать весь новодел и все нестандартные штуки. Из Америки эта машина приехала на карбюраторе, но, как известно, с карбюратором ты не водитель и хозяин, а шофер, который должен машину обслуживать на ходу. А имея такую игрушку, вряд ли хочется иметь постоянную обязанность с ключами, отвертками и быстрым стартом прыгать вокруг карбюратора. Так что мы сюда имплантировали псевдовпрыск. Внутрь карбюратора у нас инжектор льет бензин, и, соответственно, лямбда-зонд контролирует в замкнутом цикле у нас топливо-воздушную смесь. При этом машина осталась на трамблере с точки зрения распределителя зажигания. И, забегая вперед, этот бегунок попил нам крови просто от души. За вот этой вот восхитительной решеточкой у нас плод работы инженерного отдела. Мы в этой машине не оставили ни одного стандартного или какого-то старого или неаккуратного провода. Вся проводка сделана по стандартам милспек, все подписано в термоусадке на правильных разъемах от конденсора кондиционера, на котором у нас стоит датчик давления, и заканчивая какими-то силовыми проводами. Так что на вид у нас автомобиль в каждом элементе остается старомодным, чтобы человек, который не разбирается или смотрит издалека, думал: ого, это какой-то древний автомобиль. А на деле хозяину было удобно и комфортно им пользоваться, чтобы ничего не подклинивало, чтобы все правильно шевелилось, и машина доставляла только радость, не заставляя человека пахнуть бензином. Под капотом у нас было достаточно много мелкой такой кропотливой работы, чтобы все смотрелось как будто около стандартно. Здесь есть компрессор кондиционера, на котором мы переделывали полностью все линии, потому что американцы вроде как красиво сделали шейвинг, но на самом деле все, что только можно, во все упиралось, разваливалось, воняло, и мотор просто со всех щелей тек.
Капот, когда мы открываем, у нас здесь, ребят, петли, которые стоят как средние «Жигули», и надо признать, что все в этом автомобиле, несмотря на его кажущуюся простоту, стоит просто чудовищных денег. Начиная с проводов, которые на моторе с внешним зажиганием, ну и, собственно, на любом американском V-образном моторе, у которого провода идут снаружи, потому что на современных машинах, вы знаете, катушка прямо нацепляется на свечу, а в этих моторах у нас с трамблера, с распределителя зажиганий идут длиннющие провода, и крайне важно, чтобы соединение электрическое между трамблером и свечой было правильным, иначе не будет искры, будет вонь и не будет никакой динамики. Под крышкой воздухозаборника у нас здесь на капоте такой псевдо-ремейер, потому что, ну, как его называют, индукционного или инерционного еще по правильному наддува у нас нет. Здесь внутри фильтр, который должен был направлять воздух на карбюратор, но, как мы с вами уже знаем, у нас здесь внутри псевдовпрыск, поэтому есть топливный регулятор, и поэтому у нас тут все это более-менее нормально заводится. Мы с вами чуть позже посмотрим, для того, чтобы хозяин мог, выехав из влажного гаража утром, спокойно завестись жарким днем, или наоборот, приехав в торговый центр жарким днем, он смог его после этого запустить в кинотеатре рядом с мойкой, потому что даже при одинаковой температуре на улице плюс-минус это может стать просто пыткой. Мотор большой и, в общем, не просто с ним работать, а на впрыске он работает уже абсолютно адекватно. Единению с автомобилем у нас тут помогают две вещи. Во-первых, тут механическая коробка. С завода он приехал с автоматом, но мы по ряду причин установили сюда новую коробку Tremec, самой мощной и крепкой серии, чтобы автомобиль мог какое-то тактильное удовольствие и максимальное количество драйверских эмоций дарить своему владельцу. Ну а еще здесь нет вакуумного усилителя. Тут достаточно большой главный тормозной цилиндр, но при этом все дозируется исключительно ногой владельца. А еще из интересного, я думаю, кастомайзер на это посмотрит, здесь очень прикольные обжимные хомуты, которые термоусадочным принципом фиксируют водяные шланги. Мы в России раньше таким не пользовались, и эта машина была первой, на которой я увидел. Механики наши говорят, что регулярно такое уже встречали и даже пользовались, но мне в глаза это бросилось впервые. Ты один раз специально подобранным хомутом путем нагрева зажимаешь трубку, и она у тебя больше не требует какого-то вмешательства. В сам мотор мы не лазили, но при этом переуплотнили все просто до единого. И некоторые вещи вскрывались не сразу, потому что мотор, когда приехал из Америки, был снаружи очень аккуратно покрашен оранжевой краской, и из-под нее новые криво установленные прокладки вскрывались по очереди по мере нагрузки на диностенде и увеличения количества моточасов на этом агрегате. Он нагревался, остывал, и новые прокладки начинали обоссываться. Ну а теперь мы с вами посмотрим, как живут те, кто не слаб духом. Здесь нет подголовников, здесь нет трехточечного ремня, только очень крутая на ощупь и громко хлопающая пряжка, она сильно круче, чем любая, которую вы могли встретить в самолете. Здесь нашими усилиями инсталлирована вот такая вот кулиса и изготовлена вот такая вот аккуратненькая накладка на, получается, чехольчик кулисы. Все остальное было сделано американцами, и мы это только разобрали до последнего элемента и пересобрали все. И музыку, и вот этот вот аккуратный потолочный плафончик, и стеклоподъемники. Их тут, кстати, 4. Задние стекла опускаются отдельным регулятором для того, чтобы можно было и задних пассажиров порадовать. Но вот эта история с отсутствием подголовников, ну, собственно, подлокотников тут тоже нет, она, конечно, внушает самый настоящий животный ужас, потому что я в такой машине, честно говоря, не уверен, что рискнул бы ездить регулярно по городу, потому что хоть ты можешь быть и хорош, никто вокруг придурков на «Жигулях» не отменял. Ну а в ногах водителя у нас абсолютно исключительные педали. Вы должны на них посмотреть, потому что они цельноалюминиевые, черные, анодированные, с аккуратной гравировочкой по периметру и очень классным таким фрикционным покрытием. Оно не шершавое, нога спускается легко, но при этом никогда не скользит. И единственный элемент новодела, который сюда добавили уже мы, это было очень настоятельной рекомендацией для владельца, к которой он, к счастью, прислушался, это пульт управления системой пожаротушения. Потому что автомобиль все-таки очень нестандартный, и всегда лучше иметь возможность залить подкапотное пространство специальной пеной, если вдруг что-то по каким-то причинам пойдет не так. О, как прикольно. Я ни разу эту панельку управления печкой не трогал, а крутилки очень крутые на ощупь. О, да и вот эти штуки неплохо сделаны, они такие прям тугие. Они не тугие, они просто... нет, слушай, шевелится, просто надо смазать, видимо, все расшевелить. Потому что климат тут такой очень специфический. Погнали в багажник? Ну, а багажник вас сейчас просто своей милотой
заставит улыбнуться. Он очень маленький, аккуратно обшит, потому что здесь усилители акустической системы, 2 аккумулятора, которые спрятаны по бокам, ну и в целом он такой очень аккуратный, но, к слову, удобный. Несколько каких-то маленьких вещей или рабочих сумок сюда можно забросить, чтобы летом покайфовать. Ну и, конечно, вряд ли кто-то на такой машине поедет далеко. Это однозначно машина, поездка на которой будет не по делам, а поездка ради поездки, что в целом не так уж часто встречается, и такие ощущения надо беречь. Ну и причина номер 3 по очереди, причина номер 1 по важности и попытка номер 3 запустить этот автомобиль. Ты включаешь зажигание, ждешь 10 секунд, пока в топливной системе создастся необходимое давление, на подаче у нас клапан есть, а вот через обратку бензин вытекает. Чуть-чуть прижимаешь педаль газа, как будто делаешь подсос, и поворачиваешь ключ. Просто демоническим ревом, трясутся стекла, и к вам бегут все люди, которые только оказались в радиусе 3 кварталов. Зато как он трясется, ему можно простить абсолютно любое неудобство в посадке. Я, кстати, попробую сейчас откинуться. Любые вонючести с точки зрения тех, кто стоит сзади, потому что выхлоп тут просто ужасный. И отправиться летом кататься, собирая улыбки окружающих. Ну и факт номер 4, ради которого вам, возможно, стоило смотреть эту врезку. Машина может стать вашей по ряду причин. После 2 лет стройки и огромного количества вложений хозяин не может ей пользоваться, и она готова сменить владельца. Так что, если вам эта машина интересна, напишите мне на личную почту, и я вас познакомлю. Пожалуйста, не предлагайте меняться на Жигули или BMW M8, хотя если вы предложите 3 BMW M8, нас, наверное, это устроит. А я вам пока покажу, как у нее работает регулировка угла наклона рулевой колонки. Здесь металлическая фрезерованная такая аккуратная штучка, и за рулем можно усесться удобно даже с достаточно большим ростом. Я вот так вот имею над головой, наверное, половину своей второй головы. Так что даже если у вас 90 или 100 килограммов или 190 сантиметров роста, вы вполне себе в ней уместитесь. Ну и что я вам точно могу гарантировать, улыбки вам всегда гарантированы. А пока никто не видит, можно я запущу ее еще раз? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поехали! Видишь, как дергается? После нескольких лет без малого работы с этим автомобилем у нашего коллектива сложился абсолютно единогласный вывод. Работа с такими машинами требует и навыков, и опыта, и денег, но главное, что качественного запроса от заказчиков, потому что машин таких в Штатах огромное количество, а у нас их не очень много, и крайне такое посредственное качество восстановления и изготовления каких-то проектов людей в большинстве своем устраивает, потому что они не знают, как это может быть и как это должно быть. Те же самые американцы, которых я постоянно упоминаю в привязке к таким рестомодам, тоже те еще рукожопы, и машины выходят, мягко говоря, не готовыми к эксплуатации. Так что, если вы хотите купить такую штуку, самое главное, не очаровывайтесь, чтобы не разочароваться. Либо это будет косяк с документами, либо у нее будет кривой кузов, либо она будет криво собрана, либо вы соберете флеш-рояль и все эти 3 пункта соберете воедино. Так что будьте, пожалуйста, настороже и мечтайте правильно.